несмотря на вот эту политику сакоку или изоляции, самоизоляции, но тем не менее считаются это золотым веком, золотой век и литературы, и японской поэзии. Это становление, или точнее проявление национальной японской идеи развития экономики, появление чиновников, которых никогда раньше этого не было и так далее. Хотя в этот период Япония находилась, говоря современным языком, за железным занавесом и общалась только с Голландией и с Китаем. Но, тем не менее, вот эта эпоха Эдо, она подвела к следующей эпохе или периоду Мэйджи в 1868 году, которая называют революция Мэйджи или реставрация Мэйджи. Но все дело в том, что именно с этого момента все стали понимать, что вот Япония вот в том самом состоянии, которое она сейчас присутствует, существует. Насчет изоляции, к сожалению, в самом начале, период правления клана Иеясу Токугавы, его самого как сёгуна, он как раз поощрял торговлю за рубежом. Он вообще создавал вот флот торговый японский в городах Сакаи и Нагасаки, он более известен за рубежом. Они должны были получать такие вот специальные лицензии, специальными печатями, чтобы их не принимали за пиратов. И они отбывали на Тайвань, Макао, Юго-Восточную Азию, конечно же, королевство Рюкю, это Окинава, которое тогда еще не входило в Японию, это было независимое государство, скорее всего, ближе к Китаю. И за рубежом вот тогда начинали создавать японские колонии, японские торговые колонии. Я хочу уточнить, здесь именно торговые колонии. Это по-японски называется Ниппон-Мачо, или японские города. И там говорят, что даже до 10-20 тысяч японцев вот в разных странах существовали. Но что произошло потом? Дело в том, что, вы знаете, вот религии протестантские и религии католические, особенно судя по британским островам, до сих пор спорят. А этот спор касается вообще 1600-х годов, 1617 года. Дело в том, что протестанты из Англии и Голландии обвиняли католиков из Португалии и Испании, именно купцов, в попытках завоевать Японию. И тем самым напугали сёгуна. И он тогда издал запрет на исповедание христианства и на прибытие, будь то испанских или португальских судов в Японию. А голландцам разрешили только маленькая колония в Нагасаки.